Ну, в общем, получается такая ситуация. Проверили сигналы на все форсунки, все работает. Сигналы все приходят. Начали, короче, крутить мотор. Первый, второй и четвертый сильно льют в обратку. Сейчас будем снимать форсунки. Есть подозрение, что 3 форсунки в ремонт. Вот. Поэтому какая будет дальше информация, я уже сообщу в следующем видео. Очень сильно все долго стояло, закисло, поэтому каким образом и насколько хорошо вылезут форсунки, это дальше уже потом расскажу.